Чего ж так страшно-то? Летает и кружит. Вон где-то там сейчас второй. О, что случилось? Стрелять сейчас будут? По кругу летают. Что случилось? Аэропорт защищает. Кошмар. Господи. Что ж за ерунда-то такая? Кружат прям над одним местом. Уже как сколько минут. Не видно. Что ж такое, да? Стреляться-то не буду. Вокруг летает. Что случилось? Потому что это хохляцкий один. Сбивать и надо. Уже минут 5 кружит точно. А теперь спустя полчаса там дымок, где летали самолеты. Как-то непонятно.